хотел сделать обзор вот такого портативного гриля. Есть два варианта. Значит, есть вот такой вот гриль пикник. И второй покупал вот сегодня у метра 150 гривен. Вот такой вот он готовый уже идет. И сразу готов к жарке. Так что дальше покажу, какой из них лучше. И вообще, можно ли на нем что-то приготовить. Смотри, тут есть Полный набор. в наборе этот гелевый распаливающий Ага. оно ну, открывается я. Ну потому что ты. Вот это вот я покупал метро, а это торговая марка Пикник. Вот так вот она работает. Ну, в принципе, сказать, какая лучше, какая хуже, пока не готов. Ну, метро вроде бы кажется, вот 50 гривен я ее покупал, вроде бы кажется, как более надежная, у нее уставки ну, толще и угли больше. Ну, дальше посмотрим, да. как будет жариться. А да, что, смотрите снимай. продолжение?